На жаль, в сучасному суспільстві зустрічається багато людей з низькою самооцінкою, яка впливає на вчинки, можливості. Як вирішити цю проблему у світлі Слова Божого? Запитаємо у гостя нашого під час духовного сніданку. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях пастор Олександр Пролінський. Доброго ранку, Олександре. Доброго ранку. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І хочу поставити вам відразу ось таке запитання. Побудує така думка. що виконати заповідь Бога люби ближнього свого як самого себе, потрібно в першу чергу любити себе. Правильно? Ну, як ви ставитесь взагалі ось до, до цієї думки? Я думаю, що плохого в тому, що любить себе, нету. это неплохо, это хорошо. Мы каждый в какой-то мере любим себя. Когда холодно, когда нам жарко, мы ищем возможности для того, чтобы бы или утеплиться, или наоборот раздеться, принять душ. Я думаю, что каждый человек, живущий на нашей земле, любит что-то вкусненькое, любит вкусненько поесть, мы любим поспать, мы любим, когда у нас есть отпуск и возможность поехать. Это любовь к себе, да, это любим забота о себе, о себе и так далее. И в этом нет ничего плохого. Проблема заключается сегодня в том, что э, в обществе сегодня больше, конечно, бытует мнение не такого э, как бы умеренной любви к себе, а чрезмерной любви к себе. То эгоизм, Совершенно так? верно, да. Угу. Это когда человек не останавливается, и он пытается все, что только можно, подчинить, себе для себя любимого для себя хорошего он готов идти даже может быть по головам вот грубо может быть так скажем mm -hmm. сегодня других или идти по трупам людей ради достижения какой-то цели это это эгоизм это любовь к себе потому что Здесь нужен очень, -очень розумний баланс. Ну, а як же знайти ось цей баланс? Де межа між ось такою правильною любов'ю до себе і егоїзмом? От щоб я знав, от, якщо вже так, роблю, а це вже я егоїст, а якщо так, то це ще я виконую Божу заповідь? Я думаю, що тогда, коли ми любов к себе за счет других людей, коли страдают від нашої любви к себе? Это, вот здесь это уже, значит, мы перешли границу. В чем это выражается? Это может выражаться, к примеру, когда мама, папа, родители, к примеру, да, или муж, или жена, или ну они разбиваются для того, чтобы удовлетворить наши какие-то потребности, желания и так далее. А мы с этим не считаемся. Мы говорим: это не так, этого мало, я хочу еще большего. Мне этого недостаточно. Если у тебя есть шуба, а ты хочешь еще одну и ты готова, чтобы муж с сутками пропадал на работе или где-то на заработках и За, так далее ради, ради удовлетворения моментов, чтобы у тебя была еще одна, да, то я думаю, что это уже как раз проблема. Это уже и она эгоизм. проблема, да, связана с эгоизмом, и естественно, что это уже грех. Mm -hmm. Это уже грех. Вот я так подумал, что действительно, вот, любить себе тут дуже повязано с этим «люби ближнего, правда? Да, да. Вот, ближнего, как само себе, то есть, про него, как, как про себя піклуйся. Просто, если ты будешь любить ближнего, то тогда, наверное, у тебя все будет ну, Я думаю, что, видите, здесь еще тоже другая крайность. У людей, как мы говорим, с низкой самооценкой есть по отношению к другим людям э чрезмерное такое внимание или любовь, или какие-то желания, или может быть страсти, слепая может быть любовь. Mm -hmm. И человек готов с собой жертвовать. Да? Мы знаем, uh -huh. это родительская любовь, которая бывает, вот говорят, слепа. Ну и, ну и во взаимоотношениях между мужчиной и женщиной тоже бывает, когда человек готов идти, идти, идти. Он раз, э готов чтобы его вот и самолюбие его чувства они были просто растоптаны да, а ради того чтобы кому-то было вот очень хорошо здесь это это проблема это уже проблема угу. это уже чрезмерно Угу. Ну, звичайно, потрібно розуміти, что не потрібно жертвовать, напевно своим здоровьем заради того, чтобы договорить кому-то. Совершенно верно, жизнь, да? Бог как-то ограничивает, и он дает в этом вопросе очень правильные, хорошие рекомендации, да. Он даже и мы, если говорить о пословицах или поговорках, которые есть и в миру, они тоже говорят, да, с милыми в шалаше, рай. а кто-то хочет, я хочу квартиру там, там или дом или еще что-нибудь, мало одной машины и так далее, и тому Поэтому Бог предлагает, говорит, если вот ты любишь себя настолько, ты любишь, ты должен любить э, и то же самое любовь по, по отношению а к же, другим. А как же самопожертвование? Вот когда есть... мама жертвует своим здоровьем, жизнью, ради своих детей, это же, ну, это же всегда так, знаете, захопливалась таким людьми? Е... Да. Люди, есть... которые тратили свое за ради порятунку других людей, это же герои. Есть примеры этого, но я еще говорю, есть, есть разумные пределы, а есть неразумные пределы. Да? Разумные пределы, к примеру, моменты, да, я восхищаюсь этими родителями, которые которые, к примеру, когда они готовы пожертвовать какой-то там орган да, ради того, чтобы помочь своему больному ребенку, для mm -hmm. того, чтобы спасти его, если касается это пересадки, там чего-то и так далее. Но э, это один момент, да, ради спасения жизни. Он и жизни. Любовью тут А? Он и тут кроется любовью. Совершенно верно, совершенно верно. И они готовы для своего ребенка сделать все все возможное для того, чтобы спасти, облегчить его страдания, mm -hmm. жизнь и так далее. А другой момент это когда родители жертвуют своим собственным здоровьем ради того, чтобы у ребенка был какой-то новый мобильный телефон, какая-нибудь одежда такая, как у других, да, или, может быть, он ездил на какой-нибудь крутом автомобиле. Это уже показуха, да, это вот это такое тщеславие, да, это как раз... Превосходность. Я не буду Это гирше, да ты не буду ведь Совершенно верно. Если вот сегодня посмотреть, к сожалению, у нас экономическое положение в стране, да, но это печально осознавать, когда мы выезжаем вот туда, на Западную Украину, где масса детей, которые брошены родителям, родители уехали куда-то, зарабатывают деньги для того, чтобы здесь детям обеспечивать какое-то. Дети в будущем, ну, я тоже, может быть, скажу так грубо, они проклянут этих родителей, потому что... было время, когда они хотели бы, чтобы кто-то просто даже самую простую uh -huh. пищу, не надо мне этой дорогой одежды, да, но чтобы ты был рядом, чтобы ты поддержал, чтобы ты дал мудрый совет и так далее, чтобы я мог с тобой пообщаться, а не так, что какие-то тети, дяди, общество, может быть, бабушки с дедушками uh -huh. воспитывают сегодня детей и дают им путевку в жизнь, а родители где-то заняты собой. Uh -huh. И если посмотреть на вот эти вот примеры, то, к сожалению, печально, потому что и семьи распадаются, и потом уже наступает момент, когда родители совершенно Забуває та ботих uh -huh. дітях увлікає там новим яким-то бізнесом, ділами, жизню для себе. зрозуміло. Зрозуміло. Ну давайте ми повернемося ближче, можливо, ще до Біблії. В свій час, можливо, там в середні віки людей, християн вчили, що свою плоть себе потрібно ненавидіти. І навіть там є такі випадки, коли ми згадуємо, читаємо про того самого Лютера, і так далі, коли вони там порабощали свою плоть, потрібно було себе там бити, тому що вона грішна і вона у всьому винна. Чи потрібно ненавидіти себе, щоб бути достойним Бога? Я думаю, что все это проблема, связанная с неправильным пониманием слова Божьего, и как раз вот тем моментом, когда в христианство влилась эта языческая философия, связанная с дуализмом, да, разделением души и тела, да, угу. как бы и вот считалось, что дух он свят, он от Бога, так -так. его он он всегда э, очень очень ну, благороден, а тело, оно греховно, тело хочет там чего-то себе, и оно совращает вот душу и так далее, но это не библейское понимание, потому что э, Бог говорит, и ваш дух, и душа, и тело, они э, целостны комплекс, для Бога, да? такие, они целостны, да, они едины, едины. отсутствие чего-то, это уже расстройство, это уже см... и расстройство и в конце концов болезнь и смерть, да. Поэтому, когда мы говорим о вот этот дух и ду, э, тело, да, э, мы должны подразумевать в комплексе, да. И я думаю, что дух, э, когда э, от Бога э, и мысли, и желания, и они будут полезны и для тела, да, потому что тело э, в здоровом теле, здоровый дух, так. да, вот так мы говорим. Угу. Э, поэтому здесь оно все взаимосвязано. И Священное Писание говорит о том, что мы не должны разделять, да, э, Тело наше, оно будет обновлено при пришествии, mm -hmm. а дух сегодня он должен подкрепляться через слово Божье, через молитву, через то, что мы смотрим на что-то доброе, положительное, светлое. Mm -hmm. Отношения с Богом они обновляют и дух, и тело. То есть, в принципе, любить себя – не грех. Нет. Але, має быть межа, как мы говорили да. на початку. Добре, Еще одно такое питание. Если Християнин не может побороть какой то грех? Такое часто бывает. И эта людина начинает в себе расчаровать. Как с этим быть? Вы знаете, ты вот ты... мы, сегодня, мы сегодня вспоминали Мартина Лютера, угу. да? и я думаю, что можно к нему вернуться, потому что о, Бог открыл ему ту удивительную истину, которая миллионы людей, в том числе и Лютера, сделала счастливым. Праведный, верою жив будет. Да? Мы можем э, облечься в праведность нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа, если мы приходим к Нему с нашими проблемами, если мы приходим с теми искушениями, может быть, с теми зависимостями, которые у нас есть. Мы приходим и говорим: Господи, вот я согрешил, да? у меня не получается, у меня нет сил, дай мне, это, дай, дай мне силы, mm -hmm. дай мне победу. С другой стороны, прости меня. И Бог в своей милости, любви, Он прощает, омывает, Он дает силы, И такой человек может одержать победу над любой зависимостью, над любым грехом поработить вот эти вот страсти, почему? Потому что это путь, да, это не соверши, не, не произойдет в одночасье, но если мы будем поддерживать отношения с Богом, если мы будем развивать их, углублять их, я думаю, что есть масса примеров, и я думаю, у вас в передаче были такие люди, которые одерживали победы над самыми страшными, ужасными зависимостями, пороками и грехами. Угу. С силой Божией человек может освободиться. Mm -hmm. И э, самооценка его повысится. Почему? Потому что, когда мы открываем Священное Писание, когда мы открываем, то мы можем найти множество э, библейских героев, у которых была низкая самооценка, а с Божьей помощью они достигали вот этого уровня положения. Даже, даже если мы говорим об апостоле Павле, да, все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Могу порабощать страсть, могу контролировать мысли, слова, действия. Хотя проблемы у него были. Естественно. Читаю, есть. Пока мы знаю. живем здесь, на этой грешной земле, мы будем сталкиваться с этими ну, проблемами. Ну, добре. Ну, Взагалі, от як бы ви сказали, наша тема, в принципі, сьогодні нашої розмови якраз і звучала, ось так, і ми до неї нарешті підійшли. А, чи може бути у християнина Низкая самооценка. Может быть, может быть. Почему? Потому но что... Чуть-чуть это, это нормально. Я хочу сказать, если это... Бывают периоды, бывают моменты, да, когда может быть низкая самооценка. У меня чего-то не получилось, у меня не вышло, да, у меня... Я не могу чего-то, но я хочу сказать о том, что мы можем развиваться, да, и пока мы живы, мы можем просить помощи у Господа, мы можем прилагать усилия, настойчивость, молиться, да, совершать какие-то добрые дела, и получится. Если мы посмотрим на гениев, которые совершили какие-то гениальные достижения, открытия и так далее, у них не с первого раза получалось. 99 раз они ошибались, чтобы на сотый раз э, они э, приняли решение, да, или у них э, произошел этот успех, открыли они что-то, и тогда получилось. Кто-то, возможно, достигнул таких высот, благодаря тому, что у него была низкая самооценка, он пытался да, да. доказать, что он чего-то да. вартый. А, ну, действительно, просто так часто бывает, что человек начинает розуміти, що, що, в неї низька самооцінка, І вона віруюча людина, вона вірує щиро в Бога, але все одно вона не впевнена в собі, і вона це розуміє і вважає, що якщо вона віруюча, вона в неї має бути нормальна самооцінка, і в результаті від цього, від цього розуміння цього факту вона неї ще ниж, нижче стає самооцінка. Якщо ви розумієте, про що я говорив, да, зараз но, так багато наговорив. говорив. Вітя, я хочу сказати, що можливо, тоді відношення з Богом не зовсім правильне. Да, ми говоримо. Тому що коли чоловік э, приходить до Галгофі, uh -huh. коли креста, когда он открывает свое сердце, когда он открывает свои эмоции, свои желания, мысли свои и так далее, Бог как раз показывает, чего не достает и как это можно восполнить, как это, и он восполняет это все. Хочу mm -hmm. сказать о том, что очень много сегодня людей зациклены на своей низкой самооценке, и они, к сожалению, э так и остаются в этом, а надо просто идти служить людям, идти э помогать другим людям. Если мы, к примеру, испытываем какую-то проблему, да пойди Посмотри на других людей, что есть десятки людей в гораздо худшем состоянии, но они живут, они радуются, они пытаются что-то творить для себя, открывать и так далее. И тогда наша самооценка она тоже повысится, и Бог поможет ее выровнять. Интересно то, что действительно в Библии написано, что Бог выбирает вот это немечное и которое что ну, те люди, которые считают, что они никто и ничто, и Бог именно через них делает очень большие дела. Спасибо вам за интересную розмову. Я Единственное, що ще хочу сказати, Бог знає кожну сіру мишку. Він обов'язково допоможе кожному, хто вважає себе, що він он... На щось не здатен, друзі. Якщо у вас залишились запитання, якщо ви бажаєте продовжити цю тему обговорити, телефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми завжди готові поспілкуватися, підтримати, помолитися або ж відповісти на ваші запитання. У нас зараз невеличка пауза, але ми повернемося, тому що наша програма ще не завершується. Не ходіть далеко.